Здравствуйте, дорогие телезрители. Мы вновь приветствуем вас в программе «Так говорит Писание». В эфире сегодня Сонде Адиладжа. И удивительно, или может быть удивительно для наших телезрителей. И со мной еще в этой программе еще один черный человек. Может быть, вам смешно, да? Это очень интересно. Тони из Ганы. Тони, мы приветствуем тебя. Спасибо. И сегодня у нас будет интересная передача. И мы верим, что здесь вы готовы уже дома, мы уже готовы здесь, и что вы готовы дома принять то, что Бог имеет для вас и хочет вам сказать. И поэтому мы хотим вам сказать и напомнить вас, что мы в прямом эфире, и наши телефоны прежние, как обычно, 213 38 16 и 211 62 37. 213 38 16 и 211 62 37. И позвоните нам, пожалуйста, мы будем очень рады отвечать на все ваши вопросы, касающиеся Библии, веры и социальной жизни. Мы ждем ваши звонка. И я хочу, чтобы вы начали звонить как можно раньше, чтобы вы сможете дозвониться. Многие уже жалуются, что они не могут дозвониться до нас. Но звоните. Поэтому мы перешли на воскресенье. Мы думаем, что если у вас будет время, мы будем сейчас выходить по воскресеньям, 19 часов, каждое воскресенье, в такое же время. И сегодня мы будем разговаривать с Тони. Тони, я знаю, что я хочу представить его нашим телезрителям, что Тони по профессии врач, он приехал из Ганы, и он закончил свою учебу в городе Донецке. Но кроме того, что Тони является врачом и медиком, Тони еще занимается, как мы можем сказать, религиозной деятельностью. Тони еще проповедует Слово Божье, он сам евангелист и учитель Библии. И поэтому я думаю, что это просто интересно. Как такой человек, которого направил правительство сюда учиться, и который получил диплом медика, врача, но смог в тем времени, после окончания учебы, я знаю, что ты закончил учебу в прошлом году, остался именно чтобы проповедовать Евангелие. И жалко, что у нас сегодня нет сюжета. Мы бы смогли показать сюжет, как Тони проповедует Евангелие в городе Донецке, и как люди получают освобождение, исцеление, и другие, и спасение, и так далее. Тони, какая связь между медикой или медициной и проповедью Евангелия, которым ты занимаешься? Может быть, нам сначала расскажешь о себе. Да, действительно, я тоже приехал в Советский Союз, чтобы учиться и иметь профессию врача. Я так и сделал, я закончил именно свою профессию в прошлом году. И я решил именно на 1 год остаться, чтобы заниматься именно то, что Иисус Христос заповедовал нам делать. То есть я верующий, и я был студентом, но я знаю, что каждый верующий называет себя верующий студент. И я так и проповедовал Слово Божье, и я знаю, что вам не безразлично, что я сегодня слышал то, что мы называем Слово Божье. Он сам спрашивал, какое отношение между медициной и что? И проповеднической деятельностью. И проповеднической деятельности. Я вам просто скажу, что когда я начал изучать мою профессию, я понял, что многие из нас сталкиваемся с проблемами на уровне физическом. И я решил, что поскольку я решил идти по путям Божьим, и настолько Библия открывает нам истину духовную, я просто узнал, что в духе, если начну помочь людям именно с точки зрения медицины на уровне духа человека, то человек получит не только оздоровление физическое, а он получит исцеление из души и духа. И это сохраняется на всю жизнь. А когда человек именно получает оздоровление телесно, это несколько минут проходит или несколько дней проходит, и снова так медицина называется обострение.
Но когда человек получает духовное исцеление, то это остается вечно и возможно на всю жизнь, если человек способен сохранить свою веру до конца пришествия Иисуса Христа. Поэтому пока на этом я вам скажу, что духовное дело с врачебное дело, если связываем эти два вещи, то я вам скажу, что вы очень много узнаете потом, когда я вам еще скажу следующий шаг. Тони, скажи, пожалуйста, ты был верующим до того, как ты приехал сюда? Или ты здесь стал верующим? Ну, естественно, если расшифровать это понятие верующего, то я бы сказал, что многие люди понимают, что если ты верующий, то ты ходишь в церковь, посещаешь собрания, причащаешься перед пресвитерами и батюшками. Но я вам серьезно скажу, что то, что Библия называет верующим, это последователь Христа. Человек, который отдает себе полностью быть наученным по Писанию и идти именно по учению Иисуса Христа. И знать корни, так мы называем Писание, то есть Евангелие, сила, которая спасает человека. И если я скажу, что я был верующим раньше, то я бы себя обманывал. Потому что я просто ходил в церковь. Я не знал, что я делал. Я приходил, сидел, слушал то, что мне говорили. И абсолютно не принял в практику. Но когда Иисус Христос коснул мою жизнь, когда я действительно покаялся о своих грехах, и когда я узнал силу воскресающую, то, что Иисус Христос называется сила к спасению, когда я это получил, я узнал, что совершенно человек не знает, что такое служение Богу. И именно я это получил 3 месяца до того, как я приехал в Советский Союз. 3 месяца до Того, твоего приезда да, в Советский Союз. Да. То есть ты уже решил стать врачом до того, как ты стал верующим. Yeah. Или ты стал верующим, а потом решил стать врачом все-таки. Естественно, и меня уже избрали приехать в Советский Союз. Но 3 месяца до этого я просто встретился с Иисусом, живым Иисусом, который изменил мою жизнь и дал мне духовную основу, которой до сих пор я движусь и существую. Спасибо большое, Тони. И я же вам сказал, что Тони уже специалист, Тони уже врач, и он уже медик, и он таким образом не только, когда он сказал, что он верующий только 3 месяца до приезда сюда, это значит, что все, в основном, вся его вера в Бога, были здесь, в Советском Союзе. Поэтому Советский Союз тогда, когда ты учился, люди смогли сказать, что это какая-то атеистическая или коммунистическая страна, тогда, когда ты приехал сюда. Но как же в этой ситуации, в этом положении, ты смог именно выработать твою веру или усилить твою веру в Бога в этой стране, в Советском Союзе? Можно ли действительно здесь верить в Бога и будучи студентом, особенно изучая медицину? Это решение каждого человека. Если действительно человек знает, что он делает, если человек понимает, что такое вера в Бога, если человек действительно встретится с Христом, то это очень просто. Когда я приехал, мне сказали, что да, это атеистическая страна. Но я не сдался. Я знаю, за кого я следовал. Я знаю силу, которая держит меня. И поэтому, когда я начал изучать медицину, и особенно, когда я коснулся, когда меня начали учить, что такое атеизм, просто мне стало ясно, на самом деле, что такое Бог, и что такое Иисус Христос. И это дал мне великий призыв следовать за Иисусом. И я увидел, как Он протянул свою руку и спас меня во многих случаях, которым я, наверное, сегодня бы не жил бы. Но Иисус Христос, Он со мной, и я знаю, что если действительно вы захотите идти за Богом, в такую же ситуацию, то я тебе скажу, что
Возможно. Вы сможете это сделать. Только требует ваше личное решение. И притом твердое решение. И если вы это сделаете, вы увидите настоящую силу Божью. И это изменит твою внутреннюю сторону. И ты увидишь силу Божью. На самом деле, через каждый шаг в твоем доме, на учебе, если ты студент, на работе, даже на станке, если ты работник. И я тебе скажу, что кроме этого, благословение Авраамова, то есть благословение, которое дает нам Иисус Христос, второй Адам, ты получишь. И это изменит твою жизнь. И ты будешь счастливым человеком. Спасибо большое, Тони. И я бы хотел просто напомнить нашим телезрителям, что мы в прямом эфире, как обычно, и мы в программе «Так говорит Писание». Здесь Соня Адиладжа и Тони, и студент из Ганы, который учится на врача. И теперь я просто хотел вам напомнить, какие у нас телефоны. Вы можете нам звонить, вы можете задавать нам ваши вопросы и так далее. Наши телефоны 213 38 16, вы видите на экране, и 211 62 37. 213 38 16 и 211 62 37. Звоните нам, мы ждем ваши звонка. И Тони, пожалуйста, что бы ты хотел сказать другим врачам, которые смотрят наши передачи, и которые, может быть, именно с той точки зрения, что они врачи, они не хотят принять Бога, и они думают, что их профессия, наоборот, подтверждает тот факт, что нет Бога. Из-за, как они называют, противоречий, которые есть в жизни, и то, что верующие всегда говорят. Что бы ты хотел сказать врачам и, может быть, другим образованным людям, которые именно из-за их образования они не хотят верить в Бога. Естественно, когда я тоже начал изучать медицину, первое, что я сталкивался именно в моей учебе, когда мы начали изучать анатомию. Первый вопрос, который преподаватель задавал. Почему же Писание говорит о том, что Бог сотворит человека, то есть женщину, из ребра мужчины? Значит, если мы смотрим у тела женщины, значит, они должны иметь одно пара ребра, они должны иметь еще лишние ребра, чем у мужчин. То есть, если, допустим, у женщины имеют 12 пар ребр, значит, у мужчин должны иметь примерно 11 и с половиной. И они, когда мы именно скрыли трупы и смотрели там, конечно, мы знаем, естественно, что грудная клетка у каждого человека имеет 12 пар ребер. И кроме этого, некоторые маленькие еще пары. И мы видим, что у мужчины, у женщины, они одинаковые. И тогда преподаватель начал смеяться. Где же творение Бога у женщин через ребра? А почему же они и тут 12, и там 12? Но я сегодня хочу, чтобы ты знал что-то интересное. Когда мы смотрим именно генетический код женщин и мужчин, вы все знаете, что последняя пара, именно их генетические коды, именно там имеют гены. И если вы смотрите, мы описываем это как X для женщины, а X и Y, то есть на английском называется Y. То, что на русском пишется как U. Я хочу, чтобы ты уделял внимание на то, именно на эту букву U. Как же исчезла именно эта половина? Если у женщины 2X, а мужчины 1X и 1Y, вот это кусочек ребра, это кусочек, то есть это палка, куда исчезла это? Я просто хочу, чтобы ты обратил внимание на это. Пожалуйста, Тони, я бы хотел, чтобы ты это записал и, может быть, большими буквами, чтобы наши телезрители смогли узнать, о чем ты говоришь. И ты говоришь X
Более подробно, пожалуйста. Покажите, пожалуйста, то, Хорошо. что Тони говорит. На последнем уровне генетического кода женщины и мужчины. У женщины представляется как на экране как X и X. Не так ли? А у мужчин X, а потом идет это. Крупнее, пожалуйста. Может быть, Смотрите внимательно. Когда вы смотрите, вот X, X. Женщины 2X. А мужчины X. Вроде бы это тоже X. Но где это кусочек? Покажи сейчас, мы как раз. Вот куда исчезла именно эта половина? Это у мужчины, да? Это у мужчины. А у женщины покажи А у еще раз. женщины 2X. Так. А у мужчины 1X и Y. Куда исчезла именно эта половина? Ты об этом подумал? Ученый. Ты подумал об этом? А о чем это говорит? Если мы говорим о том, что Бог сотворил человека, то есть женщину из ребра, Он сделал так, что мужчина, человек, как мужчина спал, он имел глубокий сон, и он взял одну ребра и сотворил женщину. Просто я хочу, чтобы ты видел, что куда исчез именно это маленький кусочек для сотворения женщин. Так. Ты подумал об этом? Подумайте дальше. Значит, этим ты доказываешь, что Бог действительно взял одну, то есть часть роби, да? Я просто хочу, чтобы... Мужчины, чтобы створить женщину. Я просто хотел, чтобы ты помышлял об этом. И понял, есть разница между мужчиной и женщиной. Даже по научным представлениям. Куда исчезла эта половина? И это все мы описываем как основа генетического кода. Подумайте еще раз. Это первое то, что Бог открыл мои глаза, и я увидел, когда преподаватель анатомии смеялась надо мной. Но сегодня я тоже вам показываю. Помышляйте об этом еще раз. Это только первый сюрприз. А дальше Бог еще очень многие вещи мне показал. На самом деле, когда я начал возрастать духовно, я узнал, что есть какая-то сила, которая дана именно верующим. Когда я пришел первый раз именно в психиатрическую больницу, я увидел, как многие люди стояли без помощи. И врачи не могли узнавать конкретно, что с ними делается. Но сегодня я знаю, что многие из таких людей, они просто одержимые. То есть, они одержимые именно злыми духами. То, что Писание называется демоны. Вы, если начнете читать Библию, вы узнаете в Новом Завете, что многие раз Иисус Христос изгонял злых духов. Он просто своим словом их изгонял. Он не использовал какие-то таблетки или что-нибудь так. Я не умоляю достоинства медицины, потому что я сам врач. И я знаю, где нашей силы не хватает. Значит, ты говоришь, что там, где медицина не хватает, что именно Бог дополняет. Я просто хочу, чтобы я знал, что я, как верующий врач, если кто-то подойдет ко мне с такими проблемами, то я его не пошлю в психбольницу, чтобы он там еще лежал и еще по-серьезному заболел эту болезнь. Я просто стану на ноги, поговорить с этим духом, который мучит его или ее. По Писанию просто скажу: во имя Иисуса Христа, выйди вон из него или из нее. И дальше я просто буду наблюдать и посмотрю за результатом. И я тебе обещаю, жалко, что сегодня мы не смогли показать вам сюжет, который я привез. Но в дальнейшем я уверен,
чтобы увидите это на экране. Когда человек только слышит Слово Божье, он освобождается. Когда проповедник за одним словом во имя Иисуса Христа освобождает одержимого от всех этих проблем, ему больше не надо идти именно к психиатру. И такие люди, они возвращаются нормально в обществе. Нормально в обществе. Но я тебе скажу, это не просто. Нужно познавать силу, которая воскресил Иисуса Христа из мертвых. И это изменит твою жизнь. Спасибо тебе большое, Тони. И я знал, что вы будете, наши телезрители уже думают, что действительно здесь находятся два проповедника. Безусловно, Тони только по профессии врач, а по призванию, то есть проповедник, он учитель, евангелист, и его очень хорошо знал в Донецке, и сейчас он уезжает домой. Но я думаю, что он еще поедет, чтобы продолжать эту работу там. Но сейчас, я напоминаю вас еще раз, что мы находимся в прямом эфире. Программа «Так говорит Писание». Именно так говорит Писание, что Бог спасает, что Бог исцеляет и что Бог освобождает. Бог помогает в жизни. Вы сможете то есть ложить все ваши ноши на Иисуса Христа. Мы находимся в прямом эфире. Наши телефоны 213 38 16 211 62 37 213 38 16 211 62 37. Позвоните нам. Сейчас мы будем слушать Слово Божие. И я хочу, чтобы вы внимательно слушали это Слово, потому что Слово Божие изменит жизнь любого человека. Аминь. И как обычно, до того, как мы услышим Слово Божье, мы будем молиться. Это потому что мы здесь не говорим свое слово, мы не говорим мудрости человека, мы открываем здесь мудрость Божья, всемогущего Бога. Именно поэтому мы просим у Бога, чтобы Бог сам проявит свою мудрость, и чтобы он дал нам свое откровение, чтобы мы слышали его слова, и чтобы это слово освободило нас, чтобы мы получили прорыв в нашей жизни. Поэтому давайте помолимся. Отец Небесный, мы любим Тебя, Отец, потому что Ты наш Отец. Ты есть всемогущий Бог, Ты есть наш Спаситель, Ты есть тот, который умер за нас. О, Ты любишь нас, Ты возлюбил нас прежде, чем мы познали Тебя, когда мы еще были грешниками. И, Господь, есть многие люди, которые Тебя еще не знают, и они смотрят меня сейчас, они слушают мой голос сейчас, они не знают Тебя. Они только слушают о Боге, но они еще не познакомились с Тобой лицо к лицу, не посредственно. Господь, я молюсь, чтобы Ты открылся этим людям сегодня во имя Иисуса Христа, чтобы сила воскресения Иисуса Христа и побудил сердца каждого человека, и чтобы сила спасения пришла к нашим телезрителям там, где они есть, во имя Иисуса Христа. Отец, я верю Тебе, что Ты слушаешь нас, я верю Тебе, Отец, то сегодня то люди будут получать освобождение, избавление, Господь, во имя Иисуса Христа. Аминь. На нашей прошлой передаче я получил какой-то вопрос, и мы отвечаем на все ваши вопросы здесь. И здесь поступил такой интересный вопрос. Написано, и здесь говорится, это задала такой вопрос Лариса Васильевна Скляренко. Она спрашивает, действительно ли является Мария Деви второй Богоматери? То есть действительно ли является Мария Дева второй Богоматери? То есть здесь я знаю, почему Лариса Васильевна задает такой вопрос. Это очень, всем понятно, всем жителям Киева понятно, что действительно в последнее время мы видим повсюду, куда бы ты ни пошел, метро, ты видишь фотографию, какую-то женщину, и она себя называет Христос Деви, то есть Мария Деви Христос. И когда мы ходим по улице,
me vidim kak ludi no deja vluka fotografii i kak ani starał sa posjaka mu beždat mu dešto вот эта женщина Мария Дева Христос есть Спаситель мира, что Он Бог, что Он Иисус Христос и так далее. Вы знаете, что это мы можем сравнить это с Словом Божьим. Бог говорит, что Иисус есть истина, путь и жизнь. И что никто не приходит к Богу, как только через Него. И Бог говорит, что это Иисус Христос. Вчера, сегодня и во веки тот же. То есть Иисус Христос не может быть вчера мужчина и сегодня быть женщиной. Нет? Тогда Он не будет во веки тот же. Но Иисус Христос, которому мы служим. Аллилуйя. Он есть тот, который был вчера Иисусом Христом, Сыном Божьим, который был рожден от Девой Марии. Дева Мария не может жить 2000 лет назад и опять наша живкиве сейчас. Вы видите, что только самые глупые, самые низкие могут откликнуться на такой принцип покаяния. Или, то есть, это просто обыкновенный шантаж и обыкновенное просто богохульство. Невозможно, чтобы женщина какая-то простая по имени Марина была Христос. Поэтому вы не волнуйтесь, и как вас зовут, Лариса Васильевна, это не может быть действительно, и это вовсе не так, что это Мария Дева Христос является Богоматерью, это просто ложь и чистейшее богохульство. Давайте сейчас, аллилуйя, мы обратимся к Слову Божьему. Давайте сейчас мы обратимся к Библии. Слава Богу за то, что еще есть Библия. Когда люди говорят, когда человек говорит, мы можем говорить, что так говорит Бог, так говорит Писание, так говорит Евангелие. Мы можем говорить, что действительно, что Бог еще нам говорит сегодня. Мы можем открыть Библию и скажем, ты говоришь так, ты говорила так, но мы откроем Библию и мы увидим то, что говорит Бог, то, что говорит Христос. Сегодня Бог еще говорит людям. Сегодня Иисус еще говорит вам. И это вы найдете в Слове Божьем, Евангелие и через Духа Святого. Вам не надо искать какую-то Мессию, вам не надо искать какого-то Бога, Марию, Дева Христа. Вам надо искать Бога, Духа и истины. Вам надо искать Бога в свое слово, живое слово Библии. Это есть Слово Божье. И поэтому сегодня мы откроем Слово Божье. Сейчас мы откроем Евангелие от Иоанна. Евангелие от Иоанна, 8 глава, 12 стих. Евангелие от Иоанна, 8 глава, 12 стих. Иисус говорит, Библия говорит, если у вас есть Евангелие, Новый Завет или Библия с собой, откройте со мной, пожалуйста, глава 8, Евангелие от Иоанна, и 12 стих. Опять говорит Иисус к народу. Слава Богу, что сегодня Иисус еще говорит к народу. К любому народу, к любому роду человеческому. Бог еще говорит американцам, Бог еще говорит африканцам, Бог еще говорит русским, и Бог говорит украинским. Через это Слово Божье, через Писание, через Библию. И Библия говорит здесь. И опять, аллилуйя, опять и вновь сегодня Бог говорит. Вновь Иисус Христос говорит. Иисус Христос говорит 2000 лет тому назад, и сегодня Иисус еще говорит. И опять говорил Иисус. Это говорится о том, что сегодня в этой передаче, сегодня на этом телевидении, сегодня в этом канале, сегодня говорит Иисус вам. Опять говорит Иисус. Аллилуйя за то, что Он говорит. О, аллилуйя за то, что Богу, которому мы служим, не умер, Он не мертвый Бог. Он живой Бог. И поэтому опять говорит Иисус к вам. И Иисус говорит, я есть свет миру. Послушайте, пожалуйста. Я свет миру. Кто последует за мною, тот не будет ходить во тьме, но будет иметь свет жизни. Бог говорит. Иисус Христос говорит. И я хочу, чтобы вы обратили внимание на эти слова, что то, что здесь Иисус говорит, это не какой-то человек сказал.
eta ni sonde eta skazao. Ni ya eta gavaru, ni Maria deva Christos, Christa eta gavarila. Niet daragie druzia, zet gavarit Isus. I kad dat Isus gavarit, eta imet autoritet. Kad dat Isus gavarit, eta imet atlišie. Isus gavarit, ja svet miru. To pasledu za mnoju. Tot ne bude tradit vatme. No bude imet svet Žizni. Svet Žizni. I ви знаете, что я уже вам сказал, что здесь это уже не пустое слово. Потому что тут говорит не Дева Христос, и не Мария Дева Христос. Тут говорит не какой-то человек. Тут говорит не какой-то ученый. Но тут говорит сын Бога. Князь князей. Бог богов. Князь мира. Тот, который был рожден, но не сотворенный. Тот, который был рожден от святой девы женщины. Тот, который прожил на земле 33 года и не загрешил, не совершил ни одного греха. Тот, который жил святую праведную жизнь. Тот, который положил свою жизнь за тебя и за меня. Иисус Христос е Божий. О, он говорит, я есть свет миру. Не Мария Дева Христос, ни другой человек, ни Будда, ни Кришна. Это Иисус Христос свет миру. Аллилуйя. Вы знаете, что слово, которое человек говорит, имеет очень, то есть личность, которая это слово говорит, но имеет большое значение. Когда Иисус говорит, это, допустим, я просто дам вам какую-то иллюстрацию тут. Но поймите, что если какой-то человек с улицы, допустим, придет сюда, может быть, какой-то Володя там, или Николай, никто его не знает, может быть, он вообще безработный, может быть, но он не работает нигде, он не имеет связь с правительством, и он придет, может быть, он пришел сюда, и начал говорить, отца я никто, но вы осторожно, пожалуйста, там следующий месяц, может быть, 4 сентября будет повышение цен. То есть это человек, которого никто не знает. Он сам безработный. И он пришел, и он начал говорить, что 4 сентября будет повышение цен. И что вещи подорожают. Вы знаете, что люди не могут не обращать внимания на него. Люди вообще не будут взять его всерьез, то, что он скажет, или то, что он говорил. Но это что-то совсем другое. Когда придет сюда министр экономики или премьер-министр, допустим. Если премьер-министр придет сюда, или министр экономики придет сюда и объявит, что 4 сентября будет повышение цен. Тогда люди начнут бегать с одного магазина на другой. С одной полки на другую. Потому что они знают, что раз премьер-министр это сказал, что это слова имеет конкретную силу. За этим словом стоит власть человека, который высказал его. И за эту фразу стоит какой-то авторитет. И люди знают, что раз премьер-министр это высказал, что это, то есть больше, чем можно сомневаться, есть истина. Но когда какой-то простой человек это сказал, никто на это слово, на эти слова, на эту фразу не обращает никакого внимания. Но поэтому это что я хотел этим сказать? Я уже вам сказал уже, кто такой Иисус Христос, что он есть человек, единственный человек, который жил здесь на земле 33 года. И ни разу не совершил ни одного греха. И что этот человек был рожден от святой женщины, он имеет святое зачатие, он имеет, его отец есть Бог, и когда он говорит одно слово, вы поймите, что это слово имеет какой-то вес. Это слово должно иметь какую-то силу. И за этим словом действительно стоит какой-то авторитет.
Это уже не слово, которое говорит какая-то женщина, Мария, Дева Христос. Это уже не слово, которое я говорю. И я хочу вам сказать, что это уже не слово, которое премьер-министр говорил. Это слово, которое Иисус Христос говорит, сильнее, чем слово любого примера. Это слово Иисуса сильнее, чем слово любого человека на земле. Потому что это есть слово создатель мира, создатель неба и земли. Это есть слово от кого ты начал жить и произойти. Это есть слово Создателя. И когда Иисус Христос говорит одно слово, дорогой друг, ты должен его принять всерьез. Ты должен обращать внимание на это слово. И ты должен знать, что он не лжец, и что он не обманывает, и что он сам есть истина. Аллилуйя! Аллилуйя! Поэтому, когда Иисус пришел и говорит от Иоанна, 8 глава 12 стих, что я есть свет миру. Никто не приходит, как только через меня. Если кто последует за мною, тот не погибнет, тот видит и будет иметь свет жизни. То это правда. И давайте будем читать это место Писания еще раз. Евангелие от Иоанна, 8 глава, 12 стих. Опять говорили Иисус народу и сказали, я свет миру, кто последует за мною, тот не будет ходить во тьме, но будет иметь свет жизни. Я свет миру, кто последует за мною, тот не будет ходить во тьме, но будет иметь свет жизни. И с этого места Писания, я хочу вам сказать конкретно, что Бог говорит. С этой фразы, с этого предложения, мы понимаем три вещи. Лишь четыре. То, во-первых, весь мир вокруг нас. И я знаю, что многие люди, многие из наших телезрителей это знают. То мир вокруг нас лежит во тьме. Мы живем здесь на земле в темноте. Сила тьмы или сила дьявола господствует повсюду. Но Бог говорит, что в этом злом мире, в этом тьме есть какой-то свет. Луч света есть. И что это свет есть единственный свет. В этом мире, на этой земле. Представляете себе, что в вашей комнате, что везде там темнота, или в вашем доме, на вашей квартире, везде темнота. И что для того, чтобы вы видели, вам надо включить какой-то свет. Если вы не включите этот свет, то вы будете только весь в темноте. И Бог говорит, то этот мир, мы не имеем в виду солнце, мы не имеем в виду луну, мы не имеем в виду электричество, мы имеем в виду духовно, что происходит в духовном мире. И в духовном мире Бог говорит, Иисус Христос говорит, что этот мир лежит во тьме. Это с одной стороны, то, что ты должен знать, что мы с вами живем во тьме. Иисус Бог, зная этого, что мы живем во тьме, не хочет, чтобы мы погибли, он не хочет, чтобы мы умерли, поэтому он послал свет нам с вами. Аллилуйя. О, ты можешь радоваться. О, ты можешь сейчас улыбаться, потому что это не все то, что мы во тьме. Есть благая весть, есть хорошая сторона, то, что Бог послал свет уже. Свет уже есть в этом мире. Ты можешь иметь свет в твоей жизни, мой дорогой зритель. Ты, мой дорогой друг, сможешь иметь свет там в твоей темноте. Если у тебя есть какая-то темнота в твоей жизни семейной, если у тебя есть темнота в своем браке, если у тебя есть проблемы и темнота на твоей работе, ты можешь иметь свет в мире. В этом мире ты сможешь иметь удовольствие, ты сможешь иметь радость и мир. Это есть Иисус Христос. Иисус Христос пришел. Он говорит, я свет миру. Аллилуйя. О, аллилуйя. Иисус Христос есть наш свет в этом мире, который лежит в темноте. Если ты примешь его, Бог говорит, кто последует за мною, тот
Dragão é moi. E a gente passa ledo, é isso, som Sivonia. Te, é o gênio tot, é o mulher te, Valória. Tot, Valória, te. Ele quer que te bianis vale, te o gênio budes vatme. Te periodisch, satme, svet. If fruit for you, Jesus, te budes shadit, za vetom mire, znaya kudate idiosh, znaya stote delaish. Te budes shadit vetom mire, vat svete. Isus gabarit to ja svet miru. Eta što gabarit nam šio. Eta gabarit nam atom što neto drugova sveta. Jest do vas neto Isusa tvojom serce. Jest vis neto što Isus jest. I vaše znanja bi su se eta psivoliš abstraktno je znanje. Ja ću vam skada sivonia, so vi dožni znati vo konkretna. Vi dožni ne pasretno его знать и пригласить его в ваше сердце и знать, что он Господь вашей жизни, что он Спаситель от ваших грехов. И вы должны быть уверены в этом, что Иисус Христос, твой Господь. И только тогда он может тебя вести по миру, потому что он есть свет. Если человек в темноте, он не знает, куда он идет, он не знает, что где. Это подобно на всех нас. На все люди, которые не верят в Иисуса Христа. На все люди, которые не имеют Иисуса Христа в своем сердце. Бог говорит, если у тебя нет Христа, ты живешь во тьме. Ты, может быть, уже прочитал все книги на земле. Все равно, в духовном мире, ты живешь во тьме. Ты ходишь не туда. И Бог говорит, если Иисус Христос появится в твою жизнь, свет появился. И ты сможешь последовать за ним. И ты будешь твои духовные глаза откроют, и ты будешь знать, что где лежит, чтобы ты не прикоснулся, и чтобы ты не упал. Иисус Христос уже пришел. Он уже пришел в мир, чтобы тебя спасти, чтобы дать свет твоей темноте, чтобы дать тебе свет в этом мире, чтобы вести тебя по этому миру, чтобы ты имел мир, радость, удовольствие, и, то есть, Jesus is dead come. C'est единствено то, что тебе надо делать, это принять его сознательно. Говорит, что Иисус, войди в мое сердце. Измени мою жизнь. Прости мне все мои грехи. Войди, дай мне свет. Иисус Христос войдет. Он изменит тебя. Изменит всю темноту твоей жизни и даст тебе свободу. О, как он любит тебя. О, как он любит тебя. И если ты желаешь его принять сегодня, если ты хочешь говорить, Иисус, я знал, что я во тьме, войди в мое сердце, он войдет. Там, где ты есть, Иисус там. И он готов войти в тебе, в твою жизнь, во имя Иисуса. Помолись за мной сейчас. Повтори за мной эту молитву. Иисус войдет. Там, где ты есть, он там. Он верит. Повторите за мной, пожалуйста, эту молитву. Если вы хотите принять Иисуса Христа своим Господом и Спасителем, во имя Иисуса. Отец, во имя Иисуса, я прихожу к Тебе. Я исповедую, что я грешник, и я благодарю Тебе за то, что Иисус Христос умер за все мои грехи. Прости мне все мои грехи, омой меня драгоценной кровью Христа. Дай свет в моей жизни. Дай свет в моем темноте. Избавь меня от лукавого. Дай мне жизнь с избытком. Дай мне свет в моей жизни. И води меня к спасению. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Если вы помолились этой молитвой, Иисус с вами, и Он избавляет вас, освобождает вас. Если у вас есть болезнь, или вы находитесь в депрессии, возложите ваши руки в ваши сердца. И я помолюсь за вас сейчас. Бог может исцелить вас. Христа, которого вы только что приняли, может прикоснуться к вам там и исцелить вас. Отец, во имя Иисуса Христа, Твое Слово говорит, что верующие будут молиться за больных, и они будут исцелены. Сейчас я молюсь авторитетом Библии, авторитетом Своего Слова для всех больных, которые смотрят на меня и слушают мой голос сейчас. Я запрещаю всякую боль в жизни моих зрителей во имя Иисуса Христа. И я провозглашаю свободу, исцеление в их телах во имя Иисуса.
Я запрещаю рак. И все клетки я приказываю вас, будьте оздоровлены и начнете работать нормально во имя Иисуса Христа. Пусть все органы тела начали функционировать по-нормальному во имя Иисуса. И пусть сила Божья наступала на вас, покрыла вас и омыла вас от всей нечистоты, от всей немощи и от всей болезни. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Аминь. Если вы смотрите нас, и если что-то уже произошло с вами, пожалуйста, позвоните нам. Мы будем ждать вашего звонка. Мы любим вас, и Бог любит вас. Теперь мы будем отвечать на ваши вопросы. Да благослови вас Господь. Аминь. Вопросы уже поступили? Спасибо, спасибо. Какие там вопросы? Так. Так, здесь Сергей Попов говорит, в книге Ездра, вот, может быть, ты откроешь, 5 глава и 13 стих, и в первой главе царь Кир назвал персидским царем, а в 5 главе сказано, что он вавилонский царь. Кому верить? То есть сначала сказали персидский царем, а потом сказано, что вавилонский царь. Кому верить? Как вас зовут? Сергей Попов. Если вы знаете историю, если вы знаете, как развивалась империя, вы увидите, что есть 4 основные империи в мире. Первая империя это была, то есть Персская империя, потом была, Греческая империя, потом была Римская империя, потом была еще это самое, короче, 4 империи были, и в это время, если вы знаете какую историю, вы увидите, что Персидская империя, в Персидском империи были Вавилон. Вавилон является как бы столицей Персии тогдашнего времени. Поэтому, если в Библии назвали царь Кир персидским царем, то это правда. Это значит, можно сказать, царь Украины или говорить, что киевский царь. Это одна и то же, потому что в это время Вавилон входит в Персию. И это является одного целого. То есть это одно и то же. То есть Персия тогда и Вавилон. Хорошо, я думаю, что мы ответили на ваш вопрос. Спасибо. И я бы хотел напомнить нашим телезрителям, что мы находимся в прямом эфире, и что наши телефоны по-прежнему 213 38 16 211 62 и 37. Так, тут у нас еще вопросы. Как вы относитесь к неомистическим сектам? Белая братство и так далее. Кришна и так далее. Белая братство, Кришна и так далее. Ну, как вы относитесь? Как нужно относиться к неомистическим сектам? Белому братству, допустим, я уже сказал что-нибудь об этом, и кришнаита. Как нужно к ним относиться, Тони? Я бы действительно вам сказал, что все эти течения, если вы внимательно посмотрите или почитаете основу их учений, вы прямо увидите, что они расходятся именно с словами Иисуса Христа, во-первых, и во-вторых, они даже не почитают Иисуса Христа как 100% Бог и 100% человек. Я хочу, чтобы вы поняли это, что Иисус Христос, Он Бог, и Он явился во плоти. 1 Иоанна, от 1 стиха,
там четко говорит нам Писание, что от начала было Слово. Слово было Бог. И Слово есть Бог. И это же Слово пришел от Отца к нам. И это Слово явился нам. И мы сегодня, мы с вами знаем, что живое Слово есть Иисус Христос. Поэтому мы сегодня читаем Библию как писанное Слово. Но само Слово есть Иисус Христос, над которым, фундамент над которым строится полнота Царства Божьего. И если кто-то другой придет и скажет тебе, что он есть путь к Богу, минуя этого слова, в других словах, минуя Иисуса Христа, то как вы думаете? Конечно, Естественно. действительно. И Естественно. еще один вопрос именно к тебе сейчас, Тони, где говорит гости. Ваши планы на будущее, студент КП и Паша, спрашивает. Так удивительно. Вам интересно знать, какие мои будущие планы. Я тебе просто скажу. Поеду домой, обслужусь, потому что я приехал по линию, по государственной линии. Зарегиструю свой диплом и дальше буду работать как врач. Но запомните, верующий врач. Это имеет значение. Я, другими словами скажу, что я миссионерский врач. Это тебя не радует. Это одно и то же. Или с лекарствами. Если больной приходит, если он верит, что только лекарство способен ему спасти, то, конечно, я предложу ему лекарство. Но если он знает, что мимо лекарства сила Божья действует, то это еще большая сила. Это просто чудесно будет. Он примет не только физическое оздоровление, он получит и физическое, и духовное исцеление, которое держится на всю жизнь. Это чудесно, правда? Спасибо тебе большое, Тони. И здесь последний вопрос, который у нас, наверное, будет такой от Грищенко. И здесь такой вопрос. Объясните, что такое Евангелие и что это за слово? В наше время поджимается, и уже у нас 1 минута только остается. Поэтому, что такое Евангелие? Библия говорит, что я не стыжусь Евангелия или благовествование Христова. То Евангелие, простым объяснением, это сказать, что Евангелие это благовествование, благовестие. То есть это прямой русский перевод, благовестие, то есть благая весть. Это то, что мы проповедуем. Бог любит вас. Это благая весть. Вы сможете иметь мир. Это благая весть. Вы сможете иметь радость во Христе. Благая весть. Мир. То есть свет. Мир и темноты. Благая весть. Примите Христа, пойдете в рай и отвергните ад. Благая весть. То, что мы проповедуем. Благая весть в Иисуса Христа. Через Библию very Бога. Сейчас наше время подошло к концу. Я хочу тебя благодарить, Тони, за то, что ты имел возможность побыть с нами здесь, за то, что ты пришел к нам. И я хочу, конечно, поблагодарить нашим телезрителям за то, что вы смотрите нас, за то, что вы звоните нам, за то, что вы пускаете нас в ваш дом. И мы благодарим вам. И до следующей встречи воскресенье, 7 часов. До встречи. До свидания. Всего вам доброго. Бог любит вас и мы также.